Написали заявление в полицию на Купасов. Полиция сказали, что будет суд. Суд будет не быстрый, 2-3 месяца как минимум. Почему так? Потому что Окупасов полиция уже выселила и срочности нет. Ребята, на суд я обязательно пойду, так как я пострадавшая сторона. Можно было не ходить и не писать на них заявление, но камон, эти люди завтра придут к кому-то из вас. Поэтому надо их наказать показательно по всей строгости испанского закона. Какое будет наказание, не знаю. Ждите, и обязательно вам отчитаюсь по решению суда.